Ну, сейчас. Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У вот Трампа. Прям... Да я, я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типу, я сумніваюся, що Україну позбавлю допомоги і сумніваюся, що Америка прям вийде з переговорів. Ну, чесно, це ну, бред. Чи в Путіна є щось на Трампа, чим він може тиснути і впливати на його рішення? Сразу «да», тому що пікова дама карта зла випала. Ну еще пиковая дама, восьмерка, десятка, то есть какая-то информация, десятка бубновая, ну какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна, да, не не пустословие. Восьмерка, лишь восьмерка, да. восьмерка это либо разговоры, либо мысли, разговоры, то есть какие-то разговоры, может какие-то записи чего-то, может что такое, да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка нового, туз червовий. Нет, нет, вообще нет. Я, когда смотрю энергию для Украины, там четверка кубков, такая апатия, уже знаєш разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая, плохая карта падает. Непонятно, непонятно. четвер А, и двойка мечей. Двойка мечей, там прорисовка на карте, уже говорила, показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны, то есть, ну ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. Единственное... Так... Да, единственное, что смотри, что я могу сказать, что я четко помню, что нам падало, ну, мне, нам, мне, э... что перед тем, как Днепр прогресс, какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то. И там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала: что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот умеров. Ну, короче, какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть, какая-то поездка будет у кого-то, перед... а потом ситуация с Днепрогресс может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну не знаю. Но это не Зеля. Ну, не Зеля. Зеля. Зеленский. Не люблю, когда сокращают фамилии. Вот так вот, бред. Нет, я предположение сделал, что какие-то органы, структуры, понял? Связано вот там милиции, полиции, СБУ и все остальное. Вот так вот. Ну, смотри, Валет Христов, наши хлопоты, понял? Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территории вам, дать, да, которая оккупированы. Спасибо, все, извините у нас, пожалуйста, там больше так не будет. Тут такого не будет. Понятно, что карты такие показывают, типа, что хлопотать перед ними, ну это же как-то неправильно. Да и все. А так нет. А так оно будет все равно. Наступление будет ли там российское? Туз новый. Ну, да. Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам еще, там падает, типа, девятка жезлов. Это, типа, какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю, с какой стороны. То есть, может быть такое, что под шумок и мы куда-то пойдем тоже, там, Курска, что-то mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какой-то новый. Опять. Валер червовый, новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот надо июнь ждать. Так. Понимаешь? Я уже себе законспектувала. Пытание да. а а я, да, да, <laughs> да. я просто поняла понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот уже типа вот падает девятка жезлов, типа оборона. К чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, ну я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю. Я даже новости не читаю, потому что я сбивает все. Это и практика, не смотрю никого нет смысла типа с этого нет, я могу сама это все делать, чтобы не сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление нового. Ч ⁇ И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так и так подумать, потому что, ну, это. а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например? Что-то вот такое интересное мы придумали. Ну, посмотрим, это она будет в июне уже покопаться детально. Уже. То есть карта смерти падает, это кожная наступает и протулка еще. Угу. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині. Бачите, девятка мечів падає. Тобто нам карти показують, що буде стрьом. Це перша, а друга карта світу мені не подобається в цьому ключі, тому що карта світу вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць. Да? Те, що не договорюють нам. Ось карта світу масштабно. Саме те ж саме, наступи типу йдуть, типу щось є, але восьмірка мечів вони все одно обмежені в своїх походеньках, вони обмежені все одно. І тріка Пентаклі вони обмежені або в тут тріка Пентаклі саме в цій колоді мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії по сумщині. Хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли. Та, на початку війни щось там було захоплене. Зараз, типу, воно щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні. Для них ні, але все одно. Тобто Чернігівщина падає там карта диявола. Дніпропетровщина, взагалі, погана карта падає. По, ну, Знову ж таки, те, що карта погана падає, воно може завтра змінитися. Розумієте? Не, не треба переживати щодо цього. Просто карти на сьогоднішній день показують ось ось такий хід подій. Ось так ось. Шестерка пікова, час. Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как было. Ну, что сверху откроет. Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров, они много будут разговаривать, думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабить санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога. То есть это какое-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью оно будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Долго, нудно. Да, нам тоже как-то падало, что Америка будет как-то так, а Европа наоборот типа, будет в плюсе для Украины. Я помню, было такое э, понимаешь касательно переговоров, еще рано говорить, потому что я же говорю, что карты такие падают, что они растягиваются. То есть еще не единоразовые встречи, будут, еще не единоразовые разговоры, и не единоразовые переговоры. Поэтому пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько они смотрела, даже клиентам, падает лето, какое-то типа такое, знаешь, э... странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и в личке, да, то есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее, вообще падает на лето, там карта Солнца. То есть не знаю, что-то летом, летом, не знаю, ну, бывшие возвращаться будут, переговоры летом будут, там, по войне какие-то решения, То есть, много чего будет летом такого, да, каких-то странных принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта постоянно так падает. И летом все-таки не, не единожды уже падала, а касательно днепрогесте могут быть какие-то ситуации по днепрогесте. То есть они все-таки планируют что-то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбываются, все прям так хорошо. И куда-то мы четенько смотрим по всему. прям прогресс фонит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Угу. Вот именно переговоры. Пока ничего не поменяется до июня. Переговоры, дней прогресс, тоже с начала июня. Раз все падает по карте Солнца, то есть, когда будет тепло на лето, да, значит, нужно смотреть все с начала июня. Эти события, которые по карте Солнца идут. А тут дело ж не в тому, хто організовує, понимаешь? много происходит різних встреч, событий, каких-то там сборищ. Дело в наводчиках. Тут же дело не в організаторах, понимаешь? Дело в наводчиках. Ну блін. Ну, організували, посной що. Ну, а наводчики ж як работают? Ну тут е, в іні... дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там а де якісь, зрештою. Сумская область. Так а сколько у нас нагороджений? У нас день через день нагороджения какие-то идут. Ну, давай еще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать, как вкусить. Чи будет видмина а, таких скупчень військових на а Нет, конечно. Рівні? Ну, сюда посмотрим сейчас. Червовая дама, десятка пиковая. Шестерка тут червовая, ну, но... а десятка слепого, подождите, десятка пеплового, блин. Ну, я сомневаюсь, честно. Ну, прям нет. Хотя будут, видите, по семерке, по восьмерке там будут разговоры об этом, будут как бы пытаться. Может оно уменьшится как-то, или может как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Що погодиться почин? на перемир'я 30 днів. Ну, бачите, все одно щось буде, якась хитрість. Ну, семірка мечів. Семірка мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да, але шохеди запускають він буде все одно. Ну, Я не знаю, як це коментувати. Симірка мочів це карта лицемірства, одна з найбільших карт лицемірства. Тобто карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта Сонця, Десятка Пентаклів, вона говорить про ці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина. Карта Сонця, до речі, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини, блін, як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось вони будуть типу влітку. Має прийматися якесь рішення. Прямо хорошо, я ж боюсь глазять він. Європа США. А, чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконує угоду? Да? Я, правильно, не більше зараз збільшення санкцій, того, що всі вважають, що все ж таки. Бачите, Верховна Жінці з Семірка Мічів, там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку. про цю. Тобто зараз не до санкцій. на блин да карта Дьявола падает девятка пентаклей помернее на каких свято будет наступ на Черниге открыто будь ласка, будет карта Дьявол паш пентаклей мелкие шажочки это это не полномасштабное, неполноценная не полноценное паш пентакли это про какой-то мизер всегда